ce que je vous propose pour cette journée, Я предлагаю вам сегодня dans cette relation d'aide, в этих отношениях помощи, eh bien, ce matin, avec moi, сегодня утром вместе со мной nous allons aborder toute la notion de l'écoute. мы рассмотрим все, что касается значения слушания, Pour pouvoir justement mieux comprendre le besoin de la personne, чтобы лучше именно понять нужду человека, être suffisamment dans un état d'écoute, находиться достаточно в состоянии слушания, être suffisamment ouvert быть достаточно открытым, pour ensuite avoir plus de discernement, чтобы затем иметь больше способности различать, pour savoir utiliser quelle sera la meilleure approche. чтобы уметь лучше выбирать нужный инструмент. Et ça peut être d'entendre les mots qui sont dits И это может быть, мы слушаем слова, которые он произносит, et entendre ce qu'il y a derrière les mots. и слушаем, что находится за словами. Il y a le mot par lui-même, Есть само слово, mais par pudeur, но из осторожности la personne ne se dit peut-être pas totalement. человек, может быть, не полностью все говорит. Du coup, je me suis sentie vraiment accueillie, И тогда я чувствую, что меня по-настоящему принимают. simplement dans le fait d'être écoutée. И это благодаря тому факту, что меня просто слушают. C'est ça? Ouais. Donc on peut voir que c'est vraiment un cadeau l'écoute. То есть мы можем видеть, что слушание — это по-настоящему подарок. Et vous verrez parfois que certaines personnes pourront venir chez vous И вы увидите иногда, что люди приходят к вам juste pour être écoutés. просто, чтобы их выслушали. Il y a une de ces étapes qui est commune à toutes les techniques de relation d'aide en psychothérapie, par exemple. И есть один из этих этапов, который свойственен всем, без исключения, типам взаимопомощи, например, психотерапии. Tous les types de psychothérapie. Всем типам психотерапии. Et il y a deux étapes qui, elles, sont différentes en fonction de la technique utilisée. И есть два этапа, которые различаются в зависимости от техники, которую вы будете использовать. Et du courant auquel on appartient aussi. И от течения, к которому мы принадлежим. D'abord, il faut bien situer le rôle du praticien euphoniste-énergéticien au milieu des autres métiers de l'aide. Прежде всего, нужно хорошо определить место специалиста по энергетическим техникам среди других профессий помощи. Ou de coach du bien-être. Или специалиста по таким, каким мы являемся. Le coach, Bonjour. Я бы хотела записаться на прием. Bonjour, je voudrais m'inscrire. Могу я спросить, как вы обо мне узнали? Est-ce que je peux vous demander comment vous me connaissez? Моя приятельница мне про вас рассказала, порекомендовала к вам обратиться. C'est ma copine qui m'a raconté à propos de vous et m'a dit de m'intéresser à vous.